Вот этот миллион дронов и так как они озвучили на каждой кухне, это, конечно, полная херня. Почему? Потому что вот мы пробовали разные варианты с разными производителями. Вот есть люди, которые подходят, к, ну, наверное, к бизнесу серьезно и делают хороший продукт, с которым нет проблем. Что такое собирать оружие в домашних условиях? Это засопружение. Но угу. вот тут ты получаешь снаряд. Там, допустим, какой-то боеприпас, там, РПГ, да, он появился запакован, он там он, он, он с предохранителями, он в специальной пленочке, то есть, чтобы нигде не, не произошло никаких там детонаций. Ни, ни ни... Здесь э, сверхсовременное с огромным количеством деталей, проводов, каких-то микросхем, э, оборудование, которое непонятно как производится, мы не можем это вот контролировать, и непонятно, как транспортируется. Ну, я думаю, я подозреваю, что есть очень большая печальная статистика, допустим, самоподрыва. Потому что плата инициации – это большая проблема. Вышли на производителей, нам подогнали 10 дронов, сначала дронов «Гром». Наш производитель украинский, эти штурмовая на них летает, нам они очень понравились. И летаем до 10 километров. Причем мы сделаем их как бомберы, так и минеры.